Всем привет! Это мой влог. Ну, короче, я сейчас покажу. О, боже мой, громко. Это мой влог, я вам покажу, где я живу, где все, что... Вот какой у меня скин, какой у меня парень, еще какие у меня животные и на чем я вообще хожу. Во-первых, я обязательно вам покажу вот про эту штучку. Если вы хотите, чтобы я вам показала, где находится вот этот скутер, которым можно летать, я вам покажу. Если вы напишите мне хоть что-то. Живу я в вот этом доме. Так, где я паркую? Припарковать мне надо. Ну, тут припаркуюсь, вот. Ой. Ладно, сейчас припаркую. Так, припарковываемся. Надо вниз спуститься. Я припаркуюсь сейчас. Все. Фруктики. Они не берутся. Во-первых, у меня тут все заросло зарослями. Да-да. Кусты малины какие-то. Все придется делать самой. Что это за фигня? Почему хозяева, которые еще тут были, не убрали за собой? Я не поняла. Не убирались. Плохо. Очень плохо. А мне тут теперь убираться. Туфер. Что? Ладно. Так. Чуть-чуть осталось. Я уже устала. Да подойти. Так. Ой. Что это такое? Ой. Ой. О, я дырку в полу сделала. Ничего, у меня есть запасные. Все, заделала. Теперь удаляем. О, да что такое за фигня? Что за фигня? Мне теперь весь этот балкон переделывать придется. Кстати, если я смогу, я, наверное, загоню сюда скутер, чтобы... Ой, и тут дырки, чтобы его никто не украл. Я это сделала, только пришлось тут сделать дырку, потому что сюда он не влезал. Дом у меня вот такой. Вот балкон. Комната, где я сплю, это тут диванчик. Диванчик. Кроватка. Шкаф. Кухня и там балкончик. Тут у меня игровое кресло. Цветочек миленький. Ой. Это кто зачем? Телевизор смотреть. Тут у нас ванная. И большой двор. Жалко то, что нет бассейна. Хотя стоп, тут может быть вода. Вода! Мини-бассейн. Все. Буду тут купаться. Ладно. А животные у меня вот такие. Вот животные. Их 4. Вот. Ну, на этом, наверное, все. Всем пока-пока.